Прошу прощения. Прошу прощения, файл, пожалуйста. Меня зовут Себастьян. Я сын турецкого подданного из Совой Малки. Родился я в лесу. Не знаю. Красавчик я. Наверное, буду долго жить. А может быть и нет. Я не боюсь смерти, но боюсь быть оплеванным. Я знаю все, но ничего не знаю. Философ я и двоечник я одновременно. Я думаю и ничего не знаю. Я помню, в то же время и не помню. Кто я? Еще я сей вопрос. Ответа на него я не нахожу. Иногда наступает время, когда я думаю о том, что, возможно, я найду какой-то ключ, раскладку или что-то такое, что сделает меня счастливым. Но в следующий момент понимаю, что в жизни все перевернулось, и оно находится на какой-то стадии разрушения или отсутствия самоудовлетворения. Я люблю жизнь. Но в то же время хочется все время начинать ее сначала. И я не знаю код, как сделать, чтобы обнулять ее. Возможно, ключ лежит за пределами сознания, а может даже моего понимания. Но я думаю, что если не из того,